Легкие сами не очищаются, если мокрота сидит глубоко. Этот рецепт делали, когда кашель вроде бы не сильный, но внутри постоянно что-то мешает дышать. Хрипы, тяжесть, чувство, будто грудь залеплена, особенно после простуды, курения или затяжного кашля. Узнаваемо? В таких случаях раньше не ждали, пока пройдет само. Считали, если мокрота не выходит, она должна быть вытянута теплым и мягким способом, чтобы не рвать бронхи. Брали одну луковицу, нарезали как удобно и укладывали в кастрюлю. Заливали 300 мл молока, ставили на огонь и доводили до кипения. После этого огонь выключали и оставляли смесь настаиваться на 2 часа. Важно, чтобы она дошла. Затем переливали в чашку и добавляли